еду в поликлинику, узнать, как работает мой врач, надо кое-что проверить, а потом еду посмотреть торговую точку, на которой, возможно, я выйду на стажировку. Но еще непонятно, ни хрена. Я еще не бритый. Дядька какой-то. Знаете, когда вы сидите и ждете своей очереди в поликлинике, можно столько насмотреться, что это вот прям сюжет для комедии. Чего стоят только наши русские бабушки. Это просто нонсенс. Ну где мой автобус? Сейчас иду и думаю, как же хочется на море. Но солнышко. Днем, я не знаю сколько градусов, плюсовая температура. Потихоньку все тает в Москве. А у вас как в городе, ребят? Пишите в комментариях, какая у вас погода. Эта поликлиника находится у черта на куличиках. Врач, который мне необходим, работает не в этой поликлинике. Так что мне нужно записаться к терапевту, чтобы она дала направление к этому узкому специалисту, который работает на другом адресе. Я спустился в метро, сейчас поеду на собеседование. Ну как на собеседование? На точку, на которой, возможно, я буду работать. Посмотреть, что там, как там, оценить обстановку и принять решение. Так, ну что, я на станции метро Красные Ворота. Я вижу это здание, это уже хорошо. Теперь мне осталось найти только эту забегаловку, в которой я хочу устроиться. Пошли. Вот это вот. Ну что, первое впечатление, конечно, обычное кафе, где ты один будешь работать. Не знаю, пойду еще на другую точку дойду. Вот я и посетил две точки Милти. Это готовая еда в боксах. И мои первые впечатления, в принципе, неплохо. Чисто и, конечно, не так уютно, как хотелось бы. Не хватает цветов и всякой вот этой вот бытовухи. Но дело сейчас не в дизайне, а именно в том, что мне не понравилась одна вещь. Собеседование было у меня по телефону. И на эти две точки я приехал, чтобы оценить вообще обстановку, потому что непонятно, где я буду работать и что из себя представляет само пространство. Не понравился мне тон менеджера по отделу персонала, когда она со мной разговаривала, и обратную связь целиком она мне не дала. У меня был один важный вопрос. Что делают с просроченным товаром? На что она ответила, что я не могу вам сказать. У меня нет такой информации. Как это у тебя нет такой информации? Ты менеджер по подбору персонала. Ты должна знать ответы на все интересующие вопросы, когда сотрудник будущий их задает. Как можно ответить, я не знаю. И каким образом ты набираешь людей, когда ты не можешь проинформировать их полностью? Я задал еще раз вопрос. Вы точно не знаете и не можете у кого-то хотя бы спросить, кто ответит мне на этот вопрос? Она сказала очень интересную фразу. О просрочке вам скажут на стажировке. То есть я должен потратить свое время, деньги на дорогу, а метро у нас не бесплатное в Москве, чтобы приехать и чтобы мне продавец сказал то, что просрочку списывают с вашей зарплаты будущей.
Об этой информации я узнал в интернете, в отзывах бывших сотрудников. И в конце концов получается, что вся просрочка вешается на вас, вычитается из вашей заработной платы, и в итоге получается не больше 30 тысяч в месяц. При графике 5-2 по 12 часов. По факту там даже и кофемашинки-то нет, она автомат. Нажал на кнопку, и она сварила тебе все. Также ты находишься в тепле, что тоже как бы хорошо. Но работаешь ты за 5. Продавец, кассир, товаровед, уборщица, охранник, мерчендайзер, инкассатор, администратор. В любых конфликтных ситуациях все ложится на твои плечи. И все это за 30 тысяч в месяц. С другой стороны, мне деваться пока некуда. И я поразмыслил и, возможно, все-таки пройду стажировку. Хотя бы пару часов, чтобы действительно понять, смогу я там работать или не смогу. По факту сможет любой там человек работать. Там, в принципе, не такая уж сложная вся эта работа. Стой, продавай готовую продукцию, обслуживай и все. Но вопрос про просрочку меня очень огорчил. Ладно, подумаю и приму решение в течение сегодняшнего дня. И, кстати, хотел вам сказать, когда я проходил онлайн-собеседование, мне в конечном счете не перезвонили и прислали письмо, что выбрали другого кандидата. Не в мою пользу прошло собеседование. Это меня ни в коем случае не обидело, я нормально к этому отношусь. Значит, действительно, я им не подошел. Я не расстраиваюсь, впереди куча всяких собеседований, на которые я буду ездить, на которых я буду узнавать что-то новое и о себе в том числе. Поэтому выше нос, все получится. Нет, вы, значит, все смотрите, никто мне не пишет, что у меня тут вообще уже темный лес на лице, уже бородка как у священника, Я выгляжу ужасно. Я забываю бриться. Без паники. Сейчас я все уберу, и все будет выглядеть чики-пуки. Смотрите. Обманули дурака на 4 кулака. Ничего еще не брил. Ладно, пойду сделаю эпилейшн. Да-да. Ну все, мне снова 26. Смотрите, какой красавчик. Кому-то повезло. Ну прям вообще, смотрите, скулы, да, какие скулы. Ну я прям сам себя сейчас буду облизывать. Освещение на кухне желает лучшего. Простите, пожалуйста, мои любимые зрители, за такое вот качество, которое вы сейчас видите. Что хотел сказать. Я решил завтра поехать еще в одну организацию с утра, пройти там собеседование и решить, наконец-то, куда, черт подери, я выйду, потому что я уже не могу сидеть дома. Не, честно, надо что-то действовать. Я очень хочу работать, я хочу куда-то уже выйти, я хочу уже зарабатывать деньги. И надо уже что-то, да, решать. Так что вот такой красивый молодой человек достанется какой-то компании. Но какой именно, узнаем в ближайшем будущем. Бедная компания, господи, я не знаю, с кем они связываются. Не, честно, я очень пунктуальный, ответственный и внимательный сотрудник. Я правда, я говорю честно, без всякого сарказма и без шуток. Просто как-то вот мне не везет. Наверное, не хватает самоуверенности. Об этом я уже говорил в прошлых видео. И я не верю, что человек может вот так за секунду измениться, прочитав книгу или сходив на какой-то курс по личностному росту. Всему нужно время. Даже для того, чтобы бросить курить, похудеть. Но это я уже проговорю про физическое, а именно если про духовное и моральное, то все равно требуется время, чтобы также, к примеру, научиться не опаздывать на работу. Люди так устроены, и у каждого свои хорошие качества. Безусловно, не бывает плохих людей. Ух, так, пойду готовить ужин. Ну и вам тоже приятного аппетита, и что вы там собираетесь кашеварить. Знаете, сегодняшний ужин мне что-то напоминает. Новый день, новые поездки. Знаете, все, конечно, круто, я стараюсь не падать духом, но сегодня проснулся и задумался.
На что я трачу свою жизнь? Иду на собеседование, немного опаздываю. Что-то с метро случилось. 10 минут стояли. Вроде на месте. Здравствуйте. Я думал, какой-то звонок будет. А мне на собеседование. Так, на второй этаж, направо и вниз. Господи. Ага. Все, я на месте. Успел. Еще 2 минуты. Ну что, прошел я собеседование, меня направили на точку в государственное учреждение. Сейчас я направляюсь именно туда, чтобы познакомиться с заведующей, чтобы она мне все показала, что как. Был я на собеседовании вот здесь, вот в этом доме. Это Китай-город. Здесь существует комбинат питания, который обслуживает правительство и все, что с ним связано. И вот туда я уже ходил на собеседование в прошлом году, но меня не устроила зарплата. А сейчас мне деваться некуда, нужно что-то делать. Поэтому я принял решение пойти в эту организацию. Короче говоря, я пошел знакомиться с заведующей и потом расскажу вам все свои эмоции и переживания. Ребят, кто из Беларуси, вот ваше посольство в Москве. Вот так оно выглядит. Тум-тум-тум-тум. Восточный зал. Чистые пруды, ребят. Вот так сейчас выглядят. Чистые пруды, чистые пруды. Сегодня был сумасшедший день. Я набегался, напрыгался, наговорился. Посетил 2 точки от последней организации. В одной мне не понравилось, а в другой вроде бы более-менее. Находясь в поиске работы, я отталкивался от какой-то определенной суммы заработка. Я не хотел зарабатывать меньше 45, это точно. Даже не меньше 50. Но знаете, в чем проблема? Страх, неуверенность, боязнь чего-то нового, боязнь того, что не получится, что ты не сможешь, и прочее, и прочее, и прочее. Именно из-за своих внутренних комплексов, зажимов, я не могу добиться того, чего хотелось бы. Нормального места, работы, нормальную организацию, нормальный заработок, чтобы всем было хорошо. И организации, и мне, и покупателям, клиентам. Что-то внутри меня сидит, какой-то блок, и не дает мне сделать первый шаг на путь к изменению какому-то, на путь к чему-то новому. Я не знаю, как это объяснить, возможно, только некоторые из вас поймут, что я имею в виду. Но именно из-за этих комплексов и страхов я возвращаю себя к той точке, с которой уходил много раз. Потому что мне там комфортно, потому что я знаю всю работу от А до Я, и я боюсь соглашаться на это. Я понимаю прекрасно, что мне нужны деньги и средства к существованию, но я боюсь соглашаться на эту работу, потому что это кабала. То есть эти все действия я уже делал в прошлом, и возвращаюсь в это еще раз, еще раз и еще раз. А как я говорил, мне не 20 и даже не 25, чтобы бесконечно прыгать на одном месте. Сегодня я проснулся, и меня посетила мысль, о которой я говорил чуть ранее, что я не знаю, куда я трачу свою жизнь. Она как будто протекает, как ручеек, и в ней ничего не происходит. Я уверен, что каждый человек с этим сталкивается рано или поздно, хотя бы задумывается на секунду, куда он движется и что он делает, и куда он идет. Ту ли стезю он выбрал, ту ли профессию, на ту ли организацию ему хотелось бы работать, и в том ли коллективе он хотел бы находиться. Я не могу заставлять себя за волосы
тащить на место, которое мне противно, и причем делать это годами. С каждым днем я зацикливаюсь именно на теме вот этого всего, что где мое место, где мне будет хорошо, я не знаю. Бояться быть открытым настолько, насколько я себе это здесь позволяю на ютубе. Опять же, зачем тогда я создал этот канал? Все-таки это мой ютуб-дневник, моя терапия, от которой я должен получать только удовольствие, кайф и, возможно, даже чему-то обучиться. Это видео я снимал в течение нескольких дней, пытался понять вообще, выкладывать мне его или нет, а потом понял, что с поиском работы сталкиваюсь не только я, но и многие те, кто смотрит. Может быть, эта информация пригодится. Может быть, кто-то из вас поймет, что есть на свете человек, который то же самое чувствует, что и вы. Что жизнь протекает незаметно, и ты не знаешь, где твое место. Я очень постараюсь изменить свою жизнь. Хотя бы начать с чего-то малого. Спасибо большое всем, кто досмотрел это видео до конца. Я вас всех люблю, целую и крепко обнимаю. Увидимся с вами совсем скоро. Берегите себя.